Піднімай. Давай. У нас є власна лабораторія, яка займається саме по радіоелектоніці. що ми ставимо пріоритет по роботі це захист нашої піхоти. Антураж у вас такой цікавий. Вы знаете, это в полуподвальном помещении. Перегородка. Вот. Мастерская такая. Мастерская? Да. Вы мастер? Ну, начальник мастерской. Начальник мастерской? А чем занимается ваша мастерская? А, радиоэлектроникой. А, радиоэлектроникой. Ну для меня это темный лес. Ничего страшного, это нормально. У меня тоже есть своя мастерская. Вот. Ну, я в деревне сейчас нахожусь. Вот, но у меня столярная. Ну, замечательно. Вот, мне очень нравится заниматься с деревом. А мне очень нравится заниматься радиоэлектроникой. Блин, я за вас очень рад. Замечательно. Очень хорошо. Вот серьезно. Вы откуда? Город Харьков. Ну, сейчас я не в Харькове. Не в Харькове, но мастерская уже есть. То есть ну, вы сумели адаптироваться. Я да? же говорю, что у меня квартира в Харькове, дети в Харькове. Я мечтаю потом вернуться в Харьков, а сейчас просто, как это, по работе, по службе я не в Харькове. Ну понятно, зарабатываете деньги там, где есть возможность. Разумеется. Ну вот, за это вас можно уважать. Это очень хорошо. Я просто очень добрый человек и люблю делать добрые дела. Ну, это замечательно. Наши дроны спасают человеческие жизни. И мы защищаем, прежде всего, нашу пехоту. Мы делаем все возможное, чтобы до нашей пехоты ворог не смог приблизиться. Ничего лучше не А вы занимаетесь это дронами, да? Да, вы дроны да электроника для дронов. Больше да, того абсолютно. скажу: это электроника для. Вот дрон это просто платформа. Ну, то есть его выпускают у нас гражданские предприятия. А оружием да. дрон встает тогда, когда у него есть боевая часть. А наша мастерская прежде всего занимается электроникой, которая управляет этой боевой частью. То есть или там осколочно-фугасная, или фугасная, или кумулятив, или вот такого объемного взрыва, объемно-детонирующего. Понятно? А, ну и что вы хотите в вот, чат рулетка донести россиянам? А я отдыхаю. Я ничего, это просто зашла за это. Вы спросили про антураж, про то, где я сижу. Поэтому я рассказал. А так я отдыхаю, мне что-то рассказывают. Я как-то, ну, как бы слышу это, оцениваю, отдыхаю, опять-таки. Я понял. Ну а о чем вы хотите общаться, пообщаться с. Вы же, я так понял, поставили на Россию? Ну, конечно. Вот, а о чем вы хотите пообщаться с россиянами? Вы знаете, обычно россияне мне помогают, потому что они сами мне задают или вопрос, или тему. Угу. Я не готовлюсь к тому, чтобы зайти в чат-рулетку. Там не заготавливаю какие-то вопросы, там, я не знаю, какие-то манипуляции, там еще что-то, какие-то вбросы. Просто захожу в чат-рулетку, когда есть возможность, да и все. Ну, я в принципе тоже вот как бы захожу в чат рулет, когда я расслаблен, когда я в деревне, когда мне хорошо. Ну вот видите, а россияне, мои собеседники мне очень помогают. Почему? Потому а... что они со мной беседуют. Угу. Этот контент я выкладываю в YouTube и угу. У нас э, государство, ну нету, э, э, скажем так, э, у чиновников желания создавать вот такие мастерские по изготовлению электроники для боевых частей дронов. И вот мастерскую Блин. нашу мы сделали Несастливо. именно на пожертвование от работы YouTube канала. І все це завдяки якісній платі ініціації. Саме так. — Швидкості її спрацювання за командою? — Швидкості і спрацювання. Звичайно, ми не одразу досягли такого результату. Тобто Саша безпалий, можливо, декілька місяців витратив на те, щоб стабілізувати плату і довести до того стану, в якому він є зараз. Потім так сталося, що йому прийшла повістка, ну і звісно, я одразу сюди забрав до нас. І він зараз у нас очолює лабораторію, яка не тільки плати робить, багато чого іншого ще роблять хлопці. У нас є власна лабораторія, яка займається саме от всім, всім необхідним по радіоелектроніці, в самому напрямку. Ти за кошти волонтерів, народні кошти ще й лабораторію побудував. і собі. А, тут, тут не зовсім моя заслуга, тут саме заслуга без Ви представляєте, як замічательно. Заходить росіянин. Ну, скажите, uh -huh. я перебил вас или вы перебили меня? Ну, наверное, я перебил вас. Продолжайте, да, я вас слушаю. Заходит россиянин, весь такой, ну, в агрессии, в глупости, в оправдании войны, и думает, что uh -huh. он меня тут, так сказать, ну, я не знаю, обкакал. Uh -huh. А я его показываю, и вот за счет этого существует наша мастерская. Замечательная на, этом зарабатываете деньги? То есть, ну, у вас там смотрят много народу, у вас много подписчиков, да? Ну, я надеюсь, что скоро будет 240 тысяч. Палый, завдяки донатам на своих каналах, побудовал просто, скажем так, обладание, большую часть обладания закупляє він из цих донатів, а мы завдяки нашим друзьям облаштували ему очень потужну саму лабораторию, приміщення, ремонт в ней и там частину обладнання. то есть мы зусиллями це это сделали. А У сейчас... меня есть ролики по 2,7 миллиона просмотров, самый лучший ролик. Ну это наверное очень интересный ролик. Очень интересный ролик, да. Есть 2,2 а... миллиона просмотров, когда я показываю а ваш... женщине ваш из России. Ваш канал, вы можете назвать? Могу Я назвать Александр Беспалый. Александр Беспалый? Да, наберите там видео, популярные видео, там эпические просто видео, агрессивных mm -hmm. глупых, замечательных в своей агрессии россиян. А вот вы думаете же о том, что в принципе? как бы вот наши ютуберы тоже есть, вот, которые зарабатывают, зарабатывают аналоги. Ну, они, я не знаю, сейчас зарабатывают, наверное, уже нет. Но у них просмотры вот на аналогичном образе созданы. То есть вот умный собеседник, допустим, вот Канас, он на чем? Умный собеседник из Украины и глупый собеседник из России. Не всегда глупый агрессивный, оправдывающий войну. Но, но не важно, скажем так, это ну негативный собеседник из России. Нет, замечательный пози... позитивный собеседник из России. Не вот позитивный собеседник из Украины и негативный собеседник из России. Ну и у наших ютуберов ну тоже такие каналы есть. Так что ваш ютубер какой-то сделал свою мастерскую Создает свою технику. У меня, мое устройство для управления боеприпасом, попала фотография журнала «Экономист» на первой странице обложки. Созданное мной электронное устройство. Mm -hmm. Было исп... Вот эта фотография была использована для первой страницы, для, для обложки журнала «Экономист». Вы можете сказать, что у вас какой-то ютубер сделал такую мастерскую, где... Уже десятками тысяч производится такая техника. Ну, такого даже близко нет. Ну, я посмотрю ваш канал, да, я посмотрю ваш канал, я посмотрю, э, действительно ли правда то, что вы говорите. Это именно правда то, что я говорю. На моем ну... канале именно, так сказать, одно время постоянно, э, так сказать, шапочка заглавия ролика. Это, конечно же, э, да, первая. Ну, обложка журнала Экономист. Я понял. С уже давно устаревшей, так сказать, этой системой. Уже мы давно пошли дальше. Потому что те, кто создают технику, это, мы постоянно это ее совершенствуем. Уже 16-я генерация ну, этих устройств. Не, ну вы молодцы, конечно. Ну, а конечно, вы Украине. молодцы. Да? Донецкая. Область. А родной язык, родной язык ваш украинский или русский? А сейчас становится украинский, потому что в подразделении я именно общаюсь исключительно на украинском языке. А, а родился сказать, я как... русскоязычным харьковчанином. Я понял. Вы можете сказать три казана на украинском языке? А, По-моему, это коник или что-то такое. Ну, то есть не можете. Ну я считайте, понял. что так. Я просто про стрикозы как-то не не очень. Хорошо. У вас ко мне есть еще какие-то вопросы? У меня нет к вам никаких вопросов. Я же уже говорил. А от меня вы хотели бы услышать какие-то вопросы? Вы можете спросить что-то или сказать, пожалуйста. Я понял. Да нет, вы знаете, я ничего не хочу вас спрашивать. Я понял. Вы за спецоперацию, за войну или против? Я, конечно же, против войны. Но за войну не может быть нормальный человек за войну. А, но, а за спецоперацию. Де, де, де. Что? А за спецоперацию? Вы за спецоперацию или против вот, спецоперации? Вот, я, я, хотел, я хотел продолжить. Вы меня опередили, как и всякий украинец всегда, блин, начинает опережать это. Я просто, ну как а, бы. Да. Не дослушал не дослушал до конца ответ. Вот всякие украинец всегда начинает опережать Спецоперация – это безопасность России. Это, да, конечно, я за то, чтобы вот моя страна была безопасна. А спецоперация – это безопасность России? Точно, точно, точно. Городов России, военных частей Городов России, России да, да, топливо да. энергетического комплекса да. России. Да, заводов, да, абсолютно точно. заводов, абсолютно которые точно. вы, вы сейчас переработаете. А, Украина выступает на острие, то есть ее используют как негров. А, Давай и оружие там и так далее, чтобы ослабить Россию. Но вы согласились на это, пожалуйста. пожалуйста. Нет, мы просто согласились Пож... оказывать сопротивление пожинайте, вашей Пожинайте адресии. Пожинайте плоды, пожинайте плоды того. Что вы выступили против России со всем миром. Ладно, все. Пожинайте да, плоды того, что вы напали. Мне с вами на Украину. стало Вам стало скучно? Я. Это командир одного из найкращих підрозділів ударных дронов, сил обороны. головный сержант роты ударных беспилотников Рустам Мустафаев. Мы используемся исключительно выключно теми платами, які пла, платую, яку придумав э, Беспалый. Довіряємо тільки їй. Ми розуміємо, що, можливо, в когось когось з виробників теж є там більш-менш нормальна плата, але ми принципово їх не використовуємо. Ми не ризикуємо е, з життям хлопців. Я забороняю взагалі на них не дивитись в той бік. Якщо виробник е, якихось дронів постачає нам е, виключно зі своєю платою дрон, то ми її просто знімаємо. Ми її не використовуємо. Ми використовуємо тільки ті плати, яким довіряємо. Да, Вже більше, я думаю, що десь більше 6 тисяч тільки нашим підрозділом використано цих плат, і жодного самопідриву не було.